Я вам пишу стихи, как вешняя вода. Они текут из ниоткуда в никуда, как облака плывут в безвременье года. Кружатся лица, горы, реки, города. А где-то в недрах, в глубине, как златоносная руда, стихи живут и вдруг всплывают иногда. И тают, не оставив в памяти следа. Такая вот случается беда. Если к вам они слетят вдруг, как звезда, их не гоните, слов волшебных череда. Пусть скрасит сладкий сон ваш, и тогда вы их запомните под утро без труда. Они согреют вашу душу, и как знать, меня вы будете, быть может, вспоминать.